Друзьяшки, всем привет! С вами снова я, Василий, Александрович Альбабаевич. Снова четырка, я ее называю хачмобилем. Какая проблема? Может, кому-то это видео пригодится, потому что я уверен, что так оно и будет. Вот ключ у нас, значит, есть, который открывает машину, соответственно, на закрывание и на открывание. То есть слышим. Когда мы закрываем двери, происходит какой-то щелчок. Но должны вот эти шляпки выходить. Должны двери открываться, но они не открываются. Максимум, что происходит, это блокируется машина. Ну, чтобы ее там никто не завел и так далее. Вот, открываем, в общем, закрыли, открываем. Видите, да, щелкает, но ничего не происходит. Почему так происходит через раз? То работает, то нет. Вот у нас сигналка стоит. Проблема в ней, в сигналке. Сразу говорю. Опять закрываем машину. Открываем. Закрываем. Открываем. Так-то она работает. Сигналка. Вот смотрите, сейчас закрою машину. Задвижки не работают. Замки не работают. Но угнать ее никто не сможет. Вот, смотрите. Как же их починить? Легко и просто. Проблема в плохих контактах. Я искал видео в ютубе, ничего не нашел. А проблема-то вот в чем. Просто у меня здесь проводов дофига, я здесь порядок навел. Там получается от этого блока... Твою мать. Сейчас мы тут его разблокируем. Сейчас, секундочку, ребят, сейчас я покажу, в чем проблема. Проблема вот в чем. Вот сигналка. Вот сигналка у меня такого плана. Кстати, на ней, вот на этой штуке, или не на ней, по-моему, на ней. Да, вот, регулируется чувствительность. Можно сделать так, что от каждой капельки дождя у вас будет срабатывать сигнализация. Но видео не про это. Вот, в общем, блок сигнализации. От него отходят вот такие вот предохранители. Вот в одном из этих предохранителей у меня плохой контакт. Смотрите, сейчас вам продемонстрирую. Сейчас его пошаружу вот так. Потрогаю вот эти предохранители. Я сейчас буду разбираться, где конкретно плохой, но я понял примерно. Там к одному из этих предохранителей два провода подходит. И там переломано он в одном месте. Но я показать не смогу, потому что неудобно. Ну вот, я просто показал, в чем проблема в этой фигне. Видите? Во. Видите, все работает теперь. О, опять стоит потрогать. И опять не работает. Короче, вы поняли, да? Надеюсь, что данное видео вам помогло. Если это так, ставьте лайк, лойс жирный. И подписывайтесь на канал. А с вами был Василий и мой хачмобиль. ВАЗ-2114, без разницы. Я его так называю. Все. Всем пока.